Не написано. На Мы знаем прошло 50 дней, и будем тебе 50-й день. Мы говорим, что это праздник. Что это как знак вот, как батарея. Но это уже вычислили. Это историческое событие, но не история. Мало того, есть еще два... Важных отличий. Праздник Суккот, у нас есть обязанность поменять место. Мы уходим из дома и живем в шалашах. Мы меняем пространство вокруг себя. Праздник Песа мы должны вычистить свои дома, и наши жены до всевышние годы, и за благословить здоровья здоровье и богатство. И сходят, сходят нас с ума, они меняют наши пространства, молят, чистят, покупают новые, выбрасывают старые. Вы сами, это опять менять пространство. Жену я свиваю. Гамсу, да гамбеса. Свеса. Мы меняем свое меню. Они, они это же это фрик. Мы кушаем какие-то другие вещи, нам нельзя хамец. Нам можно только мацу. Мы все убираем. Одно меню, заносим другое меню. В сухот нет другого меню. Но что? Но мы не кушаем не в суке. Все равно есть что. Если мы посмотрим прошлый год, нет смены пространства. Кто-то говорит из мудрецов, что есть такая традиция, но не ашкинаская традиция украшать синагогу цветами. Но бегать же руба царим до Европы у давал, а на землю у давал. Не украшают цветами. Меню в живот тоже нет особенно. Есть традиция кушать молочное, но это больше проблема для нас. Почему молочная проблема? Потому что хова Йомтов это кушать мясо. Хова это Йомтов, я должен поесть мясо. И теперь я думаю, если я покушал молоко, а мне надо стать перкат Амазон и начать молоко. просто подождать час и покушать мясо, потом. Но с молоком это традиция и Симан, но не хова. Это тоже не. То есть, во все другие праздники мы меняем место Мишане Маком, Мишане-Тафрит, что мы кушаем и где мы находимся. Кроме Шамота. Какая здесь связь с торой? Простые вещи, влияние на материальный мир. Материальный мир у него есть четыре измерения. Вверх, время дополнительно. Как на праздники, в Песах и в Сухот, еврейский народ еще слабенький. Нас Бог сам взял за шкирку и достал, не иди сюда. Будешь мой курить дни и строить, я тебя забрал, я тебя вывел, но я тебе еще ничего не разрешаю делать самому, ты еще не умеешь. Ты еще вчера был язычник, ты еще вчера непонятно кому по поклонялся, поэтому я тебе дам чтобы оно было еврейское. Сиди в суке или чисти дома в коммерции. Я тебе дам другой тафрит. Кушай или вот это, или вот это. Потому что ты слабенький. Ты ничего еще в мире не умеешь делать сам. Я тебе еще не дал лицензию на изменение этого мира. И поэтому шаг вот, когда мы получили Тору, говорит, теперь у тебя есть лицензия работать самому. Теперь ты сейчас стал то, что я сказал, что я сделаю у тебя, говорит, будто не то, похоже на меня. Теперь с моей Торой ты будешь влиять на мир. Ты будешь сам менять место, ты будешь сам менять то, что ты хочешь, ты будешь сам влиять на людей вокруг, на нации вокруг, на народы вокруг, на государство вокруг. Я тебя сегодня сделал самостоятельным. Я тебе чтобы ты в этом мире был как я. Был мой шутав, а не был моим домашним животным. Чтобы ты был самостоятельный. Поэтому вот это праздник нашей самостоятельности, нашей силы, нашего права влиять на этот мир. И это дорого стоит, ребята. Это мужской праздник, когда мы личности, когда мы что-то можем и что-то обязаны делать. Мы